Это певица с огромным сердцем, которая поет душой, которую я не могла не заметить, очевидно, потому что это была судьба. Это Мэгги. У рідній Грузии Мэгги часто дает концерты и має чимало прохильники. Та она вырешила выпробовать свой голос саме на нашем проекте в Киеве. Я ни в другом не выходила Вот этот проект меня тянет как Рада, что я к ней попался, и буду продолжать проект. Класс, класс. Поздравляю! Добро пожаловать! Спасибо. В животе моего ребенка исполнился 6 месяцев. Я скрывала абсолютно, что я беременна. А сейчас уже не скрыть, видно очень. Конкуренцию составит не менее замечательная певица. Очень эмоциональная, очень талантливая. Она действительно проживает жизнь в песнях. Галіна. Я працюю в звичайному будинку культури. Виступаю по селах. Я дуже часто стукалася у київські двері, і жодного разу мені не усміхалася фортуна. Я використала останнє нажаття кнопків. Дякую! Я попыталась подобрать песню, которая бы смогла показать, что вы певица с душой и с сердцем. Georgia on my mind. <laughs> У нас просто была вокальная перепалка. Мы не могли визначитися, где кому спевать. Я чувствую, ты начинай. Ты начинай. Нет, я, я просто уже услышала, что я вот это спою все. В какой-то момент мне показалось, что можно их оставить даже. Вот эти в сторонку, пусть они разберутся. Переменная женщина тоже может как-то проявлять силу, понимаешь, и делать все. Не заедешь еще трошки бухнем, кидаться. Равноправные королевы сцены. Весь сильные певицы разговаривают языком голоса. зустрічаєте дівчинку з грузинським походженням, але яка має Україну за батьківщину Мегі Говіг Вона має надзвичайну силу пісною передати те, що словам не під силу. Галина Конах.

No sweet song Keep Georgia of my mind Боже! А, не плеска, то речи. Является. Боже, вот это был батл. Нас такого еще не было. Это а не, не батл, так. это разборки. Музыкальные разборки. Очень круто. С темпераментом, с, с эмоцией. А это так, это, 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 это А вот так это может. Такой э, равнозначный дуэт, и вы вот так это прикольно сделали. Спасибо, я получил истинное удовольствие. Это слава. Воно було добре, емоційно, цей такий жіночий батл, як ви сказали, щось йому було. on my mind» – це одна з моїх улюблених пісень в такому стилі. Я і сам часом під піаніно люблю співати, грати. І мені було дуже приємно почути на цій сцені, на сцені Голос України цю пісню. Так що, Ані, дякую за вибір. Дякую. <праць> Думаю, що таку інтерпретацію ніхто із нас не слышал. І ваша победа в тому, що... Вы сегодня могли себя выразить и не потеряться в этом э, замечательном произведении. И, конечно, Анечка, тебе будет сложно э, да. Я представляю чувства, которые тебя сейчас обуревают. Конечно, мне очень сложно, потому что я восхищаюсь двумя этими замечательными певицами. Мэгги ожидает ребенка, с чем тебя поздравляю, потому что. Это чудо, потому что э, он тоже поет с тобой <laughs> и помогает. И хочу сказать про Галину, ты мега профессионал. С тобой приятно очень работать, э, ты очень музыкальная. И я действительно очень э, переживаю сейчас невероятные чувства, но я поставлена в условия этого ужасного, несправедливого формата, какого-то нечеловеческого, я бы сказала. Але доведеться обрати сильнішу, хто? це? В шоу остається. Мегі. девчонки, вы были супер, вы были супер. Вы витали. Эх, то долгий рожать будем в прямом эфире, да? Мы все вместе будем наблюдать рождение новой жизни. Я очень рада. Я очень рада, потому что, не знаю, это для меня очень большой момент была. Я очень хотела перейти этот тур. Галина очень сильная девочка. Очень, правда, сильная и опытная. Я не знаю, все. Давайте попросим слава! Слава! Ему Є можливість, аби Галя у шоу «Голос країни» залишилася з нами. Я оголошую крадіжку. Вичерпано. Я вам щиро бажаю успіху. Я сподіваюся, що в майбутньому у вас обов'язково буде продовжувати відбуватися гарно і всього вам доброго. Дякую вам теж. До побачення. Дякую за цей виступ. Я такого ще не бачила, правда. Дякую. Засклик. Засклик. За описки дякую. Я в нормальному стані. Насправді радію за мегі і вибір зроблено правильно, як на мене. Я дуже дякую, Ані Лорак за хорошу практику і за те, що мала нагоду попрацювати з Мегазіркою. Це круто. Наступної неділі бої сягнуть драматичної розв'язки. Я не можу готові до бою, я так сподіваюся. У мене такі як Я собі думала, що це буде. Йом-май-йо. Я ж англійську Ніколи не співав. Градус емоцій зашкалюватиме. Вейві, це на мусить, що все так. Дізнайтеся першими, хто посяде останні місця в командах. У мене сльози вископили. Це було божественно. Я оголошую крадіжку. А що тут думати?